Байрат, доброго дня. Информация отвечает еще раз тем, которые постоянно упрекают осетинам, что в 20 веках освоили историю Алан с помощью Сталина. Поэтому мы почитаем цитате из книги, которая была написана в 18-19 веках. Книга называется «Закавказский край. Заметки о семейной общественной жизни и отношениях народов, обитающих между Черным и Каспийским морями. Путевые впечатления и воспоминания барона Августа фон Гакстгаузена. Часть 2. Санкт-Петербург. 1857 год». Печатать позволяется. С тем, чтобы по отпечатании представлено было в цензурный комитет узаконенное число экземпляров. Санкт-Петербурге. 6 февраля 1857 году. ЦК НСОР, А. Фриганг. У меня было слишком мало времени, чтобы нарисовать осетинскую деревню или даже осетинский двор. Но сопутник мой, князь Павел Ливин, возвратившийся сухим путем через Владикавказ и осмотревший осетинское селение в долине Терека, глубже в стране, между тем, как я был только на ее окраинах, снял для меня некоторые характеристические рисунки отдаленных местностей. В них видны башни и укрепления средних веков, свидетельствующие, по-видимому, о могуществе и рыцарской эпохи осетинского народа, о которых история до сих пор совершенно умалчивает. Осетины сами себя не зовут осетинами, но называют Ир или Ирон, а землю именуют Ирыстом. Черкесы называют их Кажга, татары Ас или Тавли, лезгины Ас, Аси, грузины Оси или Овси. Замечательно, что византийцы не знали названия осетинов. Там, где мы встречаем осетинов, они именуют их аланы. Константин Багринародный называет аланов соседями Суана. Сванетов. Очевидно, что аланы и осетины один и тот же народ. В 13 столетие монах Рубрук именует алан и асов одним и тем же народом. Говорят, что осетины занимали и северные склоны и долины Кавказа, Большую и Малую Кабарду, и имели там своих царей, но, вытесненные оттуда в 14 столетие Бату-ханом, устремились в Кавказских горах. Как видно, уже 18-19 веках писали, что осетины это последние остатки аланов, асов, ясов, осов. А как вы думаете, мои зрители? Оставьте свое мнение в комментарии и не забудьте подписаться, ставьте лайк и комментарии. Это очень помогает для развития канала.